Перед вами настоящий хит продаж – чугунная печь Булина. Почему она хит продаж? Давайте разберемся. Цельно летая чугунная топка толщиной 10 мм обеспечивает печи долговечность и надежность. Топка печи имеет ребра жесткости, которые делают конструкцию более надежной и устойчивой к перегревам. Печь имеет вместительную топку, которая вмещается дрова до 50 см. Подойдет для тех, кто не хочет заморачиваться с короткими дровами. Печь имеет кожух конвектор. За счет мощных конденсационных потоков печь быстрее нагревает помещение. Печь имеет универсальную чугунную дверцу, которая может открываться как влево, так и вправо. За все эти особенности печь по праву может называться хитом продаж и одной из самых доступных чугунных печей на рынке. А приобрести эту печь и множество других товаров вы можете в магазинах «Гаги Дрова».